Давай поговорим о чем-нибудь. Давай. Вот, допустим, почему собака носит гидроцефалы? Да, А еще мне дров. Кофе. у меня тоже. Второй дров. Бля, я как аутист сдох. Ты прям сказал второй дроп, когда я тоже до второго дропа подошел. Боже, я мог флюкнуть спокойно сейчас, мне кажется. Ладно, удачи вам. Нормально? Ой. Что этот мистер Дак делает на калькуляторе? Халява. Хорош, Джей. Флёк 68, кстати. Я бы удивился, если... Боже, чтоб ты понимал, я сейчас на таком фришном моменте я мог пройти